Странное чувство первый раз зарубить кого-то и обнаружить, что мы просто мешки, набитые мясом, кровью и костьми. Привет, я Николай Костер-Вальдау, и я играю Сира Джейми Ланнистера в «Игре престолов». Тоже. Да, так и было. Я думаю, что эта сложность и противоречивость особенно привлекла меня в конце сезона, точнее в первом эпизоде первого сезона, когда он попытался убить мальчика и сказал, что чего не сделаешь ради любви. И я думаю, в этом и проявляется противоречие в нем. И это действительно заслуживает внимания. Ведь он не похож на психопата, поэтому причина в другом. И я воодушевился этим. Так что мой ответ — да. Трудности были во всем. От этого никуда не денешься. Ну, знаете, мне действительно очень нравится сценарий. Я считаю, он великолепно написан. Знаете, я думаю, главное затруднение состоит не в том, как я сыграю, как преподнесу слова, потому что там и так все прекрасно написано. Лично я думаю, как бы все это не испортить, потому что я хочу преподнести, подать все четко по сценарию, я знаю, как должно, поэтому у меня много поводов для беспокойства. С каждым разом все это не становится ни легче, ни тяжелее. И я думаю, такова специфика нашей работы. И да, и не. Вообще-то, но это прописано у нас в контракте. Я всегда ношу с собой меч и забочусь о нем. Вот такой у меня метод. Звучит, конечно, странно. Но единственный недостаток заключается в том, что он очень громоздкий. А так, помогает мне отбиваться от поклонников сериала. Вот так вот. Да. Читал книги, но не все, парочку точно. И вот одну из них я прочитал недавно. События, описанные в ней 5-го эпизода, так что до этого далеко. Но могу сказать одно. Абсолютно все взято из книг. Поэтому Джейми такой сумасшедший, таким его создал Мартин. Адаптация, вы понимаете, да? Все позаимствовано из книг. Я вжился в эту роль, отбросил все лишнее. Несомненно, из книг, сами понимаете, да? Когда вот вы прочитали какую-то книгу, и у вас создается представление персонажа, как он выглядит. И актер, он не должен никогда отходить от этих стандартов. Но это, конечно же, болезненно осознавать. Но я все-таки выбрал более тяжелый путь, и я все-таки привнес частичку себя. Вот буквально только сегодня прошелся по Трафальгарской площади, собрал весь птичий помет, беру вот так вот, намазываю на руки и потом на голову. Приблизительно 6 минут ждете, и все, вы сексуальны.